Жила когда-то на свете старая-престарая бабушка. Жила она со своим стадом гусей в глуши между горами, где была у нее маленькая избушка. Те глухие места были окружены дремучим лесом. Каждое утро старуха брала костыль и отправлялась, ковыляя, в лес. Там принималась старушка за работу, и трудилась она больше, чем позволяли ей ее преклонные годы. Она рвала траву для своих гусей, собирала дикие яблоки и груши, какие только могла достать рукой. И все это она приносила на своей спине домой. Если она встречала кого по дороге, она ласково его приветствовала. «Добрый день, милый земляк, а нынче-то погода хорошая». Ты, небось, удивляешься, что я тащу траву, но каждый ведь должен нести свое бремя на плечах. Люди, однако, встречались с ней неохотно и старались как-нибудь ее обойти. И если приходилось проходить мимо нее отцу с ребенком, он тихонько ему шептал на ухо: «Ты старухи этой опасайся, она хитрая-прехитрая, это ведьма». Однажды утренней порой проходил через лес красивый молодой человек. Солнце светило ярко, распевали птицы, и между листвой пролетал прохладный ветерок. Юноша был полон радости и веселья. По дороге ему еще никто не встречался, и вдруг он увидел старую ведьму. Она стояла на коленях и срезала серпом траву. Она набрала в свой мешок уже целый ворох, и стояли около нее две корзины, полные диких груш и яблок. «Бабушка», — сказал молодой человек, — «а как же это ты все донесешь?» «Что поделаешь, мой милый, нести надо», — отвечала она. «Детям богатых людей это делать не приходится. Про это у крестьян говорится: не заглядывай назад, все равно ведь ты горбат». «Может, вы мне поможете?» — сказала она, когда тот остановился около нее. «Спина-то у вас крепкая, а ноги молодые. Это для вас будет легко. Да и дом-то мой не так уж отсюда далече. Вон за той горой стоит он, в долине. Вам туда взобраться раз-два, да и все». Жалился молодой человек над старухой. «Мой отец, хотя и не крестьянин, — ответил он, — а богатый граф, но чтобы вы знали, что не одни только крестьяне умеют носить тяжести, я вашу вязанку отнесу». «Что ж, попробуйте, — сказала старуха, — мне это будет приятно. Придется вам, правда, пройти целый час, но что это для вас составит? А вон те яблоки и груши вы тоже должны дотащить». Когда молодой граф услыхал, что надо идти целый час, ему это показалось несколько странным, но старуха теперь его не отпускала. Она взвалила ему на спину вязанку и дала в руки обе корзины. «Вот видите, — сказала она, — это совсем не трудно». «Нет, совсем-то нелегко, — ответил граф, и лицо у него сделалось грустное. «Ваша вязанка так оттягивает плечи, будто в нее камни наложены, а яблоки и груши на вес, как свинцовые. Я еле могу дышать». Ему очень бы хотелось все это сбросить на землю,
но старуха этого не позволила. «Погляди-ка», — говорила она насмешливо, — «молодой человек, а не хочет нести того, что я, старуха, не раз уже таскала. На словах-то вы хороши, а как взяться за дело, то вы отлыниваете». «Ну, чего же вы стоите?» — продолжала она. «Да медлите. Ну-ка живее поднимайте ноги. Теперь уж никто не снимет с вас этой вязанки». Пока молодому человеку приходилось идти по ровному месту, еще можно было выдержать. Но когда они подошли к горе, и надо было на нее взбираться, а камни под ногами скатывались вниз, будто они были живые, стало ему невмоготу. Капли пота выступали у него на лбу и сбегали, то горячие, то холодные, по спине. «Бабушка», — сказал молодой человек, — «я больше идти не в силах. Я отдохну немного». «Нет, здесь нельзя», — ответила старуха. «Вот как придем на место, тогда уж вы и сможете отдохнуть. А теперь надо двигаться вперед. Почем знать, может, все это вам и к добру». «Старуха, ты становишься, однако ж, бессовестной», — сказал граф, и хотела было сбросить с себя вязанку, но он старался понапрасну. Она висела у него за спиной, будто к ней приросла. Он поворачивался и так, и этак, но избавиться от вязанки никак не мог. А старуха, глядячи на это, смеялась и прыгала вокруг него на своем костыле. «Любезный мой сударь, уж не гневайтесь», — говорила она, — «вы краснеете, словно петух, которого резать собираются. Тащите свою ношу терпеливо, а когда доберемся домой, я уж вам щедро дам на чаек». Что ему было делать? Пришлось покориться судьбе и терпеливо тащиться вслед за старухой. Казалось, что она становится все проворней, а его ноша все тяжелей. Вдруг старуха прыгнула, вскочила на вязанку и уселась на нее. И какой она ни была тощей на вид, а по весу оказалась куда тяжелей самой толстой девки на деревне. У юноши подкашивались колени, и когда он останавливался, то старуха била его то прутом, то хлестала по ногам крапивой. То и дело охая, он взобрался на гору, и когда он уже был совсем готов упасть, добрался, наконец, к дому старухи. Как увидели гуси старуху, они захлопали крыльями, вытянули шеи, кинулись навстречу и закричали ей: «Уля, Уля, Уля!». Вслед за стадом шла, держа в руках хворостину, пожилая Трули, женщина дюжая и большого роста, но страшно уродливая, как сама ночь. «Матушка», — сказала она старухе, — «уж не случилось ли с вами чего? Вас так долго не было». «Да что ты, доченька», — отвечала она, — «со мной ничего плохого не приключилось. Напротив того, вот этот любезный господин донес мне мою ношу. Ты представь себе, когда я утомилась, он сам посадил меня к себе на плечи, да и дорога нам вовсе не показалась длинной, нам было весело, мы то и дело друг с другом шутили. Наконец старуха слезла на землю,
сняла со спины молодого человека вязанку, взяла у него из рук корзины, ласково на него поглядела и сказала: «Ну, а теперь садитесь у дверей на скамеечку, да отдыхайте. Вы честно заслужили свой заработок, и уж вы непременно его получите». Потом она обратилась к гусятнице: «А ты, дочка моя, ступай в комнату. Негоже тебе оставаться наедине с молодым человеком. Масло в огонь подливать не следует. Чего доброго, он в тебя влюбится». Молодой граф не знал, плакать ему или смеяться. «Такая красотка, — подумал он, — если бы даже лет на 30 была моложе, так и то, наверное, не тронула бы моего сердца». А между тем старуха ласкала и гладила своих гусей, будто детей, а потом она вошла в дом вместе со своей дочкой. А юноша тем временем растянулся на скамейкой под дикою яблоней. Воздух был теплый и мягкий. Вокруг расстилался зеленый луг, весь проросший первоцветами, чабрецом и тысячами других цветов. Посередине его пробегал, журча, светлый ручей, в котором поблескивало солнце, и разгуливали по лугу белые гуси и плескались в воде. «А здесь и вправду приятно, — подумал он, — но я так устал, что глаза у меня сами закрываются. Посплю-ка я маленько. Хорошо, если не налетит порыв ветра и не унесет у меня ног. Они у меня сделались такие вялые, будто вот-вот отвалятся». Поспал он немного, но явилась старуха и начала его расталкивать. «Подымайся, — сказала она, — здесь тебе оставаться нельзя. Правда, я тебя порядочно уморила, но ты ведь от этого, однако, не помер. А сейчас я тебе дам то, что ты заработал. Ты в деньгах и вещах не нуждаешься. Так вот я подарю тебе кое-что другое». И она сунула ему в руку баночку, выточенную из цельного куска изумруда. «Ты храни ее бережно, — добавила старуха, — она принесет тебе счастье». Граф быстро поднялся и почувствовал себя совершенно свежим и, как прежде, сильным. Поблагодарил старуху за ее подарок и двинулся в путь-дорогу, а на прекрасную доченьку даже и не оглянулся. Когда он прошел некоторое расстояние, издали до него все еще доносилось веселое гоготание гусей. Графу пришлось проблуждать 3 дня по лесным трущобам, пока, наконец, он оттуда выбрался. Потом пришел он в столицу, а так как там его никто не знал, то привели его в королевский дворец, где сидели на троне король и королева. Граф опустился на колени, достал из кармана изумрудную баночку и положил ее к ногам королевы. Королева велела ему подняться, и он ей подал изумрудную баночку. Но только королева ее открыла и заглянула в нее, как упала замертво на земь. Графа схватили королевские слуги и хотели отвезти его в темницу. Но королева открыла глаза и сказала, чтобы его отпустили и чтоб все вышли, что хочет она поговорить с ним наедине. Когда королева осталась одна,
Она горько заплакала и стала ему говорить: «Что для меня весь этот блеск и почести, которые меня окружают, если я просыпаюсь каждое утро в заботах и в горе? Было у меня 3 дочери. Младшая была из них так прекрасна, что во всем свете почитали ее за чудо. Была она бела, как снег, румяна, как цвет яблони, а волосы у нее сверкали, как солнечные лучи. Когда она плакала, то катились у нее из глаз не слезы, а жемчуга и драгоценные камни. Когда ей исполнилось 15 лет, король велел всем 3 сестрам явиться к его трону. Ах, если бы вы видели, как раскрыли люди от изумления глаза, когда вошла младшая. Было похоже, что взошло само солнце. И сказал король: «Мои дочери, я не знаю, когда настанет мой смертный час, но нынче я хочу завещать, что должна получить каждая из вас после моей смерти. Вы все любите меня, но кто из вас любит меня больше всех, та и должна получить самое лучшее». И каждая из них сказала, что она любит его больше всех. «А можете ли вы доказать, — спросил король, — насколько вы любите меня? Потому я и буду судить, как вы ко мне относитесь». Старшая сказала: «Я люблю отца, как самый сладчайший сахар». Средняя сказала: «Я люблю отца, как самое красивое платье». Младшая промолчала, ничего не сказала. И спросил отец: «А ты, мое дитятко, как ты меня любишь?» «Я не знаю, — ответила она. Мою любовь к вам я не могу сравнить ни с чем». Но отец настаивал на том, чтобы она что-нибудь назвала. И вот, наконец, она сказала: «Самая лучшая пища без соли не имеет вкуса, а потому я люблю отца, как соль». Услыхал это король, разгневался и сказал: «Если ты меня любишь, как соль, то и любовь твоя пусть будет вознаграждена солью». И поделил он тогда королевство между 2 старшими сестрами. А младший велел привязать на спину мешок соли. И должны были 2 слуг завести ее в дикий лес. Мы все просили за нее, умоляли отца и молились, продолжала королева. Но королевского гнева смягчить было нельзя. Как она плакала, когда должна была нас покинуть. Вся дорога была усеяна жемчугами, что падали у нее из глаз. Вскоре после того король раскаялся в своей непомерной жестокости и велел разыскивать свое бедное дитя по всему лесу, но никто ее найти не мог. Когда я думаю, что, может быть, ее съели дикие звери, я не могу опомниться от печали. Иногда я себя утешаю надеждой, что она еще жива, что она укрылась где-нибудь в пещере или, может, нашла приют у каких-нибудь добрых людей. Но вообразите себе, когда я открыла вашу изумрудную баночку и увидела, что в ней лежит жемчужина, точно такая же, как те, что падали из глаз моей дочери. И вы можете себе представить, как жемчужина эта взволновала мое сердце. Вы должны сказать, откуда вы ее достали.
Граф ей рассказал, что баночку он получил от одной старухи в лесу. Она показалась ему очень странной. Должно быть, это была какая-нибудь ведьма. Но про ее дочь он ничего не слыхал и нигде ее не видел. И вот решили король и королева эту старуху разыскать. Они думали, что там, где находится жемчужина, они узнают что-нибудь и про свою дочь. Старуха сидела одна в своей хижине за прялкой и пряла пряжу. Было уже темно, горела у очага лучина и давала тусклый свет. Вдруг на дворе поднялся шум. Вернулись гуси домой с пастбища, и послышалось их хриплое гоготание. Вскоре вошла и дочка, но старуха еле ответила ей на приветствие и только слегка покачала головой. Дочка села у ее ног, взяла свое веретено и ловко начала сучить нитку, словно молодая девушка. Так они просидели целых 2 часа и слова между собой не промолвили. Наконец что-то у окна зашумело, и 2 огненных глаза уставились в комнату. То была старая ночная сова. Она трижды прокричала: «Угу! Угу! Угу!» Глянула старуха вверх и сказала: «Пора тебе, доченька, выходить да приниматься за работу». Та поднялась и вышла из дому. Но куда же она пошла? По лугам все напрямик до самой долины. Наконец она подошла к колодцу, где росли 3 старых дуба. В это время взошла над горой луна, полная и большая, и светло так стало, хоть иголки собирай. Девушка сняла кожу с лица, нагнулась к колодцу и начала умываться. Когда она окончила, окунула в воду и кожу, а затем положила ее белиться и сохнуть под лунным сиянием. И как гусятница преобразилась! Вы ничего подобного ни разу не видывали. У нее отвалилась седая коса, упали ей на плечи золотистые, как солнечные лучи, волосы и укутали ее всю точно покрывалом. Только блестели одни глаза, такие сверкающие, как звезды на небе, а щеки сияли у нее нежным, как цвет яблони, румянцем. Но красавица-девушка была печальна. Она села на землю и горько заплакала. Слезы одна за другой текли у нее из глаз и падали по длинным волосам на земь. Так сидела бы она, пожалуй, долго-долго, если бы что-то не затрещало, не зашумело на ветках соседнего дерева. Она вскочила, как лань, услыхавшая выстрел охотника. Как раз в это время луну закрыла черная туча. И вмиг девушка снова влезла в свою старую кожу и исчезла, точно огонь, потушенный ветром. Дрожа, как осиновый лист, она прибежала домой. Старуха стояла у двери, и девушка хотела рассказать ей, что с ней случилось. Но старуха ласково засмеялась и сказала: «Я уже все знаю». Она отвела ее в комнату и снова зажгла лучину. Но за прялку старуха теперь не села, а достала метлу и начала подметать комнаты и мыть пол. «Все должно быть чистым и опрятным», — сказала она девушке. «Матушка»,
сказала девушка. «Почему вы беретесь за работу в такое позднее время?» «А ты разве знаешь, который теперь час?» «Скоро полночь», — ответила девушка. «Уже, кажется, начало 12. «А ты разве не знаешь, — продолжала старуха, — что нынче исполнилось 3 года с тех пор, как ты пришла ко мне? Твой срок вышел, больше тебе оставаться со мной нельзя». Девушка испугалась и сказала: «Ах, милая матушка, что ж, вы хотите прогнать меня? Куда же мне деваться? Ведь нет у меня ни друзей, ни родимого дома. Куда бы я могла пойти? Я выполняла все, что вы требовали. Вы всегда были довольны мною. Не прогоняйте меня». Но старуха не хотела говорить, что предстояло девушке. «Здесь мне тоже оставаться недолго», — сказала она ей. «Но когда я уйду отсюда, то в доме все должно быть чистым, а потому не мешай мне работать. Ты ни о чем не думай, не беспокойся. Тебе бы только найти приют, где можно было бы жить, а тою наградою, которую я дам тебе, ты будешь довольна. Но вы хоть скажите, что же такое случилось?» Продолжала спрашивать девушка. «Я еще раз тебе повторяю, не мешай мне работать. Не говори больше ни слова. Ступай к себе в комнату, сними с лица кожу, надень шелковое платье, которое было на тебе, когда ты явилась ко мне, и дожидайся, пока я тебя позову. Но мне надо вернуться к рассказу про короля и королеву, которые отправились вместе с графом в лесные дебри на поиски старухи. Случилось так, что ночью в лесу граф от них отстал, и ему пришлось пробираться дальше одному. На другой день ему показалось, что он вышел на правильную дорогу. Он продолжал идти до той поры, пока не стало темнеть. Тогда он взобрался на дерево и решил там переночевать. Он боялся теперь заблудиться. Когда луна осветила все вокруг, он заметил какую-то фигуру, спускающуюся с горы. В руках у нее не было хворостины, но он мог разглядеть, что та была гусятница, которую он видел прежде в доме старухи. «Ага!» — воскликнул он. «Если мне удастся поймать одну ведьму, то и вторая от меня не уйдет». Но как он был изумлен, когда она подошла к колодцу, сняла с себя кожу, умылась, и рассыпались у нее по плечам золотистые волосы. И была она такая прекрасная, что подобное он ни разу на свете не видел. Он боялся даже вздохнуть, но он просунул голову сквозь листья, насколько мог вперед, и начал разглядывать девушку, не спуская с нее глаз. И то ли он чересчур нагнулся, или что-то другое было причиной, но вдруг затрещала ветка, и в этот миг девушка влезла в старую кожу и кинулась оттуда, как лань. В это время на луну набежало облако, и девушка скрылась у него на глазах. Только она исчезла, спустился граф с дерева и быстро поспешил за ней. Прошел он немного и увидел в сумерках 2 фигуры, идущие по лугу. Это были король и королева. Они заметили издали свет в избушке старухи и направились туда. Граф рассказал им, какие чудеса он видел у колодца, и король и королева не сомневались в том,
что это была их пропавшая дочь. Обрадованные, они отправились дальше и вскоре подошли к избушке. Вокруг нее сидели гуси, спрятав головы под крыло, и спали, и ни один из них не пошевельнулся. Они заглянули в окошко, там сидела в тишине старуха. Она, наклонив голову, пряла пряжу и не оглядывалась. В комнате было убрано все так чисто, будто в ней жили маленькие облачные человечки, у которых на ногах не было ни пылинки. Но своей дочери они там не увидели. Они разглядывали все это некоторое время, наконец собрались с духом и тихо постучались в окно. Казалось, будто старуха только их и дожидалась. Она поднялась и ласково сказала: «Входите, входите, я уже вас знаю». Вошли они в комнату, и говорит старуха: «Вам бы и не надо было в такую даль забираться. Если бы вы свою дочку, такую милую и добрую, не прогнали бы 3 года тому назад ни за что ни про что из дому. Она дурному здесь ничему за это время не научилась, а только свое сердце сберегла в чистоте. А вы уж и так долгое время наказаны, что жили все это время в страхе». Потом она подошла к комнате и кликнула: «Выходи, моя доченька». Открылись двери, и вышла оттуда королевна с золотыми волосами, в своем шелковом платье, сияющими глазами, и было похоже, будто ангел спустился с неба. Она подошла к своему отцу и матери, бросилась к ним на шею, стала их целовать. И уж как тут могло быть иначе? Заплакали все от радости. Молодой граф стоял возле них. Увидев его, королевна зарделась, как роза, и сама не знала почему. Сказал король: «Милое дитя, свое королевство я уже раздарил. Что же мне тебе дать?» «Ей ничего не надо», — сказала старуха. «Я дарю ей те слезы, которые она выплакала из-за вас. Это все жемчуга, и покрасивее тех, что находят в море, и дороже всего вашего королевства. А в награду за ее работу я дарю ей свою избушку». Только молвила эта старуха, и тотчас исчезла на их глазах. Слегка затрещали стены, оглянулись они, видят, обратилась избушка в великолепный дворец. И был там уже накрыт королевский стол, и сновали взад и вперед слуги. На том сказка не кончается, но у бабушки моей, которая ее рассказывала, память стала короткой. Конец-то сказки она позабыла. Я уверена, что королевна вышла замуж за графа. И они остались жить вместе в том дворце, и жили они там в полном счастье и довольстве столько, сколько им было Богом положено. Были ли белоснежные гуси, что паслись у избушки, девушками, которых приняла к себе старуха, и вернулся ли к ним снова их человеческий облик? Остались ли они у молодой королевы служанками, этого я точно не знаю, но предполагаю, что это было именно так. А старуха, должно быть, и вовсе не была ведьмой, как думали это люди, а была она вещей женщиной, и к тому же доброй. И, пожалуй, это она одарила королевну при ее рождении даром плакать не простыми слезами, а жемчугами.
В нынешнее время оно так больше не случается, а то все бедняки скоро бы разбогатели.